Девочки, всем доброе утро, всем привет. Я помыла голову. Думаю, пускай сама маленько высыхает, не буду сушить феном. Так, чем мы занимаемся? Сегодня у нас такой день, когда я буду менять постели, а Маша у меня варит борщ. Поздоровайся. Здрасте. В общем, у нас тут мы положили мясо и закинули курочку. Здесь у меня сварился компотик. Тут надо печку протереть, что-то грязное. В общем, Маша тут у меня пока картошку чистит, уже нарезает. Там она у меня уже укинула. Да, свеклу, морковку почистила. Вот. В общем, ребенок сегодня у меня варит борщ. Учится. Вот. Я Ваню всему научила. Ваня у меня уже все умеет. И он картошку сам, ну, под моим, конечно, контролем. Уже картошку сам тушил. Так что и блины стряпает, и также хлеб может завести. В общем, все умеет. Ну и тут нужно, конечно, Машу тоже уже. Я тоже умею. Маша тоже умеет. Ну, как бы вот так вот она прям вот сама вот все, ну, конечно, под моим, опять же, так повторюсь, контролем, она все сама решила сегодня сделать. Сказала, папа вечером придет и будет пробовать мой борщ. Вот. Вот так. А я у меня уже постиралась стиральная машина. Пойду развешиваю там кое-какие вещи и закину постельное белье. У ребятишек уже сняли мы. Вот и пойду, ну, соответственно, заправлять. Подтеру пол. Ну и завтра врач придет, чтобы у нас чистенько было. Завтра Машу, наверное, уже все выпишут. Она, в принципе, здоровая. И чуть-чуть попозже покажу вам рецепт, который мы уже дня, наверное, 3, сегодня, наверное, 4-й день используем. Рецепт очень крутой, я вам хочу сказать. Этот рецепт хорошо помогает от кашля. Ну, там написано в этом рецепте и пневмонию лечит, и ну, при таких воспалительных процессах, да, вот таких очень хорошо помогает. Так что чуть-чуть попозже я вам покажу. Досматривайте видео до конца, и там все будет. Так что кому интересно, потом напишите мне вообще, слышали вы о таком или нет. Вот. Так что рецепт действенный. Мы с самого начала его не стали вам показывать, потому что решили на себе испробовать, как вообще что. Но он прям замечательный. Все-таки народные средства работают даже лучше вот этих всех таблеток, химии, на ура. Прям вот сразу результат виден. Вот. Нет, все, кидай. Не бойся, не бойся. Молодец. Мы немножко добавили соленой капусточки. Со свежей будет у нас. Молодец. Вот умничка. Все натерла, все порезала. Все. Работа кипит. Ну, закидывай. Ну, все, я там у Гоши разобрала немножко игрушки. Там, в общем-то, сейчас пойду дальше делами заниматься. Ну все, тут остальное все доделывай. Протирай стул, потом пока крышкой накрывай. Сейчас капуста закипит, потом картошку будем отправлять. Так, ну что, здесь у нас зажарочка, лук, морковь, помидорки,
Сейчас они еще хорошо обжарятся у нас. Это мы все отправляем в наш борщ. И дальше будем мы отдельно уже обжаривать свеклу. Свеклу я обжариваю на масле. Потом добавляю столовую ложку сахара и чуть-чуть уксуса. И это все у меня вот... Это уже я про свеклу рассказываю, девчонки. Ну, сейчас покажу. Маша пока у меня тут ест, я ей помогаю. Все, здесь у нас борщичок. И я уже в конце покрошила. Пока Маша помидорки крошила, я сюда чесночок покрошила в конце. Уже отключила и покрошила, чтобы он не перекипел и дал свой аромат. Так, ну что, маленько обжарилась свекла. Мы добавляем столовую ложку сахара. Все перемешиваем. И чуть-чуть добавляем уксус. Можно 9%, у меня нету, я буду добавлять именно 70%. Чуть-чуть, прям капельку. Так, ну все, уксус добавили. Сейчас буквально 2-3 минутки и будем отправлять в зажарку в наш борщ. Так, ну что, все, готов у нас борщ. Добавили зелень. Финал нашего борщика очень вкусный, аппетитный такой, красный. Здорово. Все, сейчас накрываем, пускай настаивается. Так, девчонки, буду стряпать лепешки. Рецепт лепешек, рецепт теста нашла Маша. И решила сама сегодня сделать тесто. Вот сейчас делает уроки. Я уже сказала, иди делай, потому что она сегодня борщ у меня сварила, помогла. И вот тесто завела. В общем, кому интересно, я рецепт оставлю под видео, пожалуйста. Видите, тесто получилось очень воздушное, мягкое. В общем, сейчас уже у меня разогревается сковорода. И сейчас посмотрим, что получится. Ну что, отправила я лепешку. Сейчас будем смотреть, как что получится. Только что закинула. Так, видите, тесто пузырится. И мы начинаем его переворачивать. Девчонки, неудобно одной рукой. В общем, вот так получается у нас. Думаю, что будет вкусно. Вкусно вам? Ну не балуйся, Гоша. А Гоша в прикуску ест с этим. Баловники. Вот, в общем, мы тут же и стряпаем, тут же и кушаем. Так, ну что, достали мы сало, уже попробовали. Сало очень вкусное, просолилось. Сейчас я его буду по мешочкам и в морозилку. Сейчас солью эту воду всю, ну, рассол точнее. И все будет вкусненько. Так, ну что, девчонки, мальчишки, как и обещала, уже в конце своего
дня, ролика, да, хочу рассказать вам рецепт, который меня прям вдохновил, я не знаю, я прямо влюблена в этот рецепт. Рецепт этот от кашля. От кашля, от пневмонии, от, бронхолегочных вот этих вот всех процессов, да, которые вдруг внезапно заболеваем мы, да, вот что для этого нужно? Для этого нужно нам хрен, лук и чеснок. Берем все приблизительно в равных пропорциях, да, значит, головка, чтобы совпадало более-менее, да, чтобы одинаково было. Вот это мы все натираем на мелкой терке, либо перекручиваем через мясорубку, либо ну, там иным каким-то путем, да, можно сделать. Вот. Получившуюся массу, всю вот эту, да, мы добавляем такой же объем, вот сколько получится этой кашицы, добавляем такой же объем меда. Все перемешиваем, и получается вот такая вот смесь. Мы уже, видите, выпили сколько, это вот несколько дней. Могу сказать, какой результат. Результат потрясающий у Маши, сужу по Маше, да, кто знает, что у нас очень тяжелое заболевание муковисцидоз, да, где очень страдают легкие, да, и вот этот период, когда она немного приболела у меня, сейчас мы на больничном, да, у нас болело горло. Вот, и вот несколько дней мы уже принимаем такой состав по чайной ложке 3 раза в день. Принимается этот состав после еды, на голодный желудок его не нужно принимать, потому что, ну, все-таки это прям такой термоядерный, да, состав идет. Вот. Ну, что могу сказать? Пошла мокрота. Даже, знаете, у меня утром я встаю и прям отходит мокрота. Я, в принципе, никогда у меня мокроты такой, знаете, нету, чтобы ну, как-то откашливалось, что-то у меня нет. А тут я встаю, и у меня даже вот какая-то мокрота отходит, да. Ну, результат потрясный, хочу вам сказать. Так что... Может быть, кто-то уже пользовался таким средством. Кстати, девчонки и мальчики, хранится это средство в холодильнике до года. Год, точнее. То есть можно сделать, да, любой объем и хранить его год. То есть заболели, пропили. И вообще даже и таблетки не надо, ну, от кашля, да, не знаю, мне очень-очень понравилось. Так что... Кто пользовался, напишите, может быть, уже кто-то давно это применяет, да. Так что вот сам по себе лук и чеснок дают такой, знаете, да, как противомикробный эффект. Ну и хрен, он как бы бронхи дает отхождению мокроты хорошо. Так что я... осталась довольна. Ну что ж, мои хорошие, а на этом я буду заканчивать свое видео. Спасибо за просмотр, спасибо за комментарии. И увидимся уже в следующем влоге. Всем пока-пока.